Никаких у нас традиций нет. Подсчитываем деньги, которых не хватает, вот и все. Итоги они всегда подводятся, только у нас как правило, если в карьере, то это в январе, а не на сам Новый год. А если в семье, ну как правило уже к этому моменту, к Новому году все итоги подведены давно. Все, что успели сделали, молодцы. Не успели, ну сделаем позже. Ничего страшного. Думаешь, что сделал за этот год? Что хочешь в следующем году? И по возможности это и делаешь. Вот. Если не успеваешь в этом году, что-то, может, на следующий год перейдет, дай бог. Как таковых нету традиций. Я не знаю, это наш самый любимый праздник, мы его просто отмечаем, любим. Проте фахівці обов'язково радять підбивати підсумку року, що минає. Обов'язково на самоті і в тиші згадати ключові моменти. За те, що вам вдалося зробити, чого достигнути, похвалити себе. Да? прежде всего выдать себе какие-то плюсы, неудачи, которые вас постигли воспринять всего лишь как уроки этого мира, то есть и, и тоже сделать позитивные выводы, может быть что-то кого-то простить, что-то отпустить, то есть подытожить для себя вот внутренне то, что у вас произошло за год. А потім до того, що не зроблено за рік, що минає, коли воно для вас продовжує залишатися бажаним, додати і те, що ще хотілось би отримати, і поставити цілі на рік, прийдешній кожному із е, взрослих, людей тоже есть маленький ребенок, поэтому он мы всегда немножко верим в чудо. Вот это загадывание желаний под новый год – это наша маленькая вера в чудеса. С точки зрения психологии желание и цель – это разные вещи. То есть желание это у нас определяется потребностями плюс мотивами, а цель – это уже нечто более конкретное то, что человек для себя сформулировал и поставил. Но сформулировать для себя грамотный Амотне і желання, і цель дуже важна, прислухайтесь до себе. Бажання бувають істинні і несправжні. Щоб ставити цілі, виберіть свої істинні бажання п'ять, шість, але найважливіших. І напишіть їх. Коли ми записуємо свої думки, ми запускаємо установку на їх реалізацію. Наталя Браславська, Владислава Гарбарь, Анастасія Доманська. Факти.